Видать, земля наша золотом помазана. Да не про нас. Жил наш народ тихо да мирно, трудился да добра наживал. Да только где же это видано, чтоб добра нажить без врагов и завистников? Тьма вурдалаков на земле наши виды имела, да каждый раз по сусалам огребала. Но только вот не знали мужики, что ни одна сила темная их в ярмо загнать хочет. Много таких было, даже и не счесть. Короче, взяла мужиков сила нечистая. Не огнем и мечом, а елеем да медом. Прям медом? Да образно. Слушай, не перебивай. Не огнем и мечом, а, ну, в общем, наобещали им всякого. Так народ и поддался, и айда над ошметками злата чахнуть со стола барского. Моргнуть не успели, а уж в каждый дом по домовому обжоре, в каждое болотце по водяному всю рыбу выжирать. Ну и далее по списку. Была б жила золотая, а надзиратель завсегда найдется. Бунтовали, конечно, мужики. Да только усмиряли их быстро. Но вечно так продолжаться не могло. И что они сделали? А вот послушай. Воины мои! Земля стонет! Враг со всех сторон обложил! Кто землю родную любит, а? Кому за честной люд голову сложить не жалко? А почему мордоворотов не отправит? Их вон сколько у него за спиной мнется. Ишь, чего захотел? А порядок законный защищать кто останется? А ну, народ честной, да коли войску Кощееву землю нашу топтать, долго ль кровь земли нашей пить? Кто со мной вурдалаков бить? Нашлись на земле герои. Все на кон поставили для землицы родной, наточили ножи с топорами и пошли в бой неравный. Я! Я! Моя вера крепка. Сила и честь.
кого нужно попасть? Да? На щите или со щитом? По вашей милости. По вашей милости. Не стой на моем пути! Слушай. Готов. Дураков воспитывают розгами. Развелось нечисти по земле нашей, как кур нерезанных, а стояла над ними наместником Кощеевым, лихо одноглазая, да за порядком черным одним глазком приглядывала. Но не подойти к нему было без боя, не подобраться. Много прихвостней Кощеевых на пути стояло. Thank you.
Слушаю. Любую задачу. Да. Любую задачу. Моя вера крепка. По вашей милости. Любую задачу. Как муху прибить? Готов. По вашей милости. На острие копья. По вашей милости. По вашей милости. Готов. Дураков воспитывают розгами. Дураков воспитывают розгами. Да. На острие копья. Есть! Получай! Да? По вашей милости. Моя вера крепка. Любую задачу. Двигаюсь. Моя вера крепка. Моя вера крепка. Дураков воспитывают розгами. Слушаю. На острие копья. Слушаю. Моя вера крепка. Слушаю. По вашей милости. Довели такие, довели! В кого нужно попасть? По вашей милости. Готово! Иду! Жалю, как пчела! Сила и честь! Сила и честь! Моя вера крепка. Готова. Слушаю. Да.
Готово! Моя вера крепка. Да? На острие копья. Да. Готов. Да. Слушаю. Двигаюсь. Довели такие, довели! На острие копья. Уничтожу! В кого нужно попасть? Любую задачу! Да? Готов. Моя вера крепка. Вашей милости. На острие копья. Моя вера крепка. Моя вера крепка. По вашей милости. В кого нужно попасть? Иду. Готов. Двигаюсь. Слушаю. Иду. Я этому. Но больно тебе сделать придется. Любую задачу. В смысле, я не смогу? А ну, подержи мою медовуху. Жалю, как пчела. Слушай. Дай мне честный бой. Моя вера крепка. На острие копья. Иду. На щите или со щитом? Любую задачу. В кого нужно попасть? В кого нужно попасть? По вашей милости. В кого нужно попасть? А вот у реки за сенокосом сила водилась темная, дремучая, удалью молодецкой да красой девичьей питающаяся. Издалека посмотришь, красные девицы голосят звонко, да поближе манят. А кто подойдет, кого на дно реки утащат, а кому серпом по местам разным пройдутся. Пришли богатыри наши конец их козням положить. Губы твои алые, бровушки дубовые, век бы целовала бы, милый дорогой. С чарами не справишься, век ты будешь мой. Ох, как ты мне нравишься, ой-ой-ой-ой-ой. Хороши чертовки, но жить пока охота. Да как ж.
так и повелся. Не зря 50 лет в целибате. Плохой охотнице не поможет никакая приманка. Моя вера крепка. Моя вера крепка. Слушаю. На острие копья. По вашей милости. Сила и честь! Готово! Двигаюсь! Не стой на моем пути! На острие копья! Да! Довели такие, довели! Уничтожу! На острие копья. По вашей милости. Выдвигаюсь. Готов. По вашей милости. Моя вера крепка. В кого нужно попасть? Иду. Сила и честь. Острие копья. Иду. Уничтожу. Моя вера крепка. Иду. Слушаю. Двигаюсь. Как пчела! По вашей милости. Иду. Слушаю. По вашей милости. По вашей милости. Сейчас, сейчас. Моя вера крепка. По вашей милости. Любую задачу. Моя вера крепка. Слушаю. Ну, раз не справилась молитва. Молитвы и отшельничество в лесу. Я непобедим для женщин. Вы на губы свеклы намалеванные молодцев ловить собрались?